Зволожує губи, додає їм природнього красивого блиску і оберігає від вірусних інфекцій. І все це звичайна гігієнічна помада. У перекладі з італійської гігієнічна помада означає масло какао. Напевно, тому що це масло завжди входить до складу гігієнічної помади, навіть якщо вона запахом дині, полуниці чи ванілі, важко уявити, але раніше гігієнічною помадою користувалися лише чоловіки, щоб підкреслити контур рота на тлі вусів і бороди. І тільки в 19 столітті, завдяки французам, гігієнічна помада стала популярною серед жінок. Також виробники випускають дитячі лінійки гігієнічних помад. Головне призначення гігієнічної помади захищати ніжну шкіру губ від обвітрювання та шкідливого впливу ультрафіолетових променів. Адже через відсутність потової і сальних залоз шкіра губ самостійно не зволожується. Часто тріскається і тому завжди потребує додаткового живлення. Також користь гігієнічної помади в тому, що навіть тонкий шар її на губах відновлює плівку епідермісу і оберігає губи від вірусних інфекцій. Та наносити її можна не тільки на губи. Якщо у вас суха шкіра на руках та ліктях, гігієнічна помада, яка вмістить собі алої або масло жожоба, зволожить їх навіть краще за крем. При необхідності антибактерицидну гігієнічну помаду використовують як засіб першої медичної допомоги для зупинки. Мікрокровотечі та зменшення ризику зараження. И у нас в гостях дерматолог, косметолог Светлана Лысенко. Вам доброго ранку. Доброго ранга. <laughs> Светлана, ну вот, казалось бы, гиеническая помада, все просто, но на самом деле есть очень много видов помад гигиенических. Так? Ну Да. Давайте сейчас вычленим, какие из них существуют. Давайте начнем с того, что гигиеническая помада – это тоже помада это одна из, раз... угу. из разновидностей помад. На сегодняшний день существуют помады для мужчин, женщин, детей и даже уже для собак и кошек. Да вы что? Да. Так, а чем они отри... отличаются для мужчин, для женщин? В основном они отличаются запахом и они отличаются ингредиентами. Также есть помады, которые... Я перепрошу, это еще в магазине купил контрибутик. Ой, с этого Как раз набор детских помад. Коллеги по работе. Как раз вот прекрасный набор детских помад. Дети же не очень любят пользоваться помадами. Им не очень нравятся безвкусные запахи. И, соответственно, продавцы помад придумали вот такие ингредиенты, как фанта, кола. И дети с удовольствием их наносят несколько раз в день. И это способствует тому, что дети защищают свои кубы, и нам не нужно их постоянно дергать и говорить, дети, ну пожалуйста, ну давайте будем защищать. Соответственно, вот таким вот образом. Для женщин у нас существуют вот такие виды. Это бальзамы. Бальзама, как uh -huh. правило, это помада с витаминами. Это помада, которая... Это помада, которая будет и омолаживать, и которая будет витаминизировать кожу. То есть вот для женщин, для мужчин, как правило, отличается запахом либо без запаха. То есть есть гигиеническая помада, которая еще содержит, содержит в себе очень много витаминов, да. а есть гигиеническая помада, которая просто выполняет функцию увлажнения. Да. Да, да. То есть а мужчинам что не нужно с витаминами? Мужчинам тоже нужно с витаминами, но мужчины как правило пользуются классической гигиенической помадой просто защитной угу. И чаще все. всего, да. Но можно ли в домашних условиях приготовить э, генническую помаду? Безусловно, ведь э, генническая помада а, одна из самых лучших, это на основе натуральных ингредиентов. И, соответственно, есть классический рецепт приготовления геннической помады, который уже существует много-много лет. И основой для любой геннической помады у нас является э, пчелиный воск и у нас является кокосовое масло в соотношении 1 к двум. То есть мы берем, так, а что у нас вот у нас есть у нас масло есть... кокоса, масла. Сейчас, сейчас облепиха. одну секундочку. Одну секундочку мы сейчас. Что нам нужно, нужно для того, какие ингредиенты должны присутствовать на столе для приготовления бальзама для губ? Нам нужен пчелиный воск. Он угу. существует вот в готовом варианте. А пчелиный воск дорогой? Нет. Это недорогой ингредиент. Мы его можем купить как в отличном варианте, так мы его можем и купить буквально на рынке. Пол ложки пчелиного воска. Дальше. Так потом одну ложку масла какао или кокосового масла в зависимости от того, какую мы помаду приготовили. Uh -huh. Это является уже прекрасной основой для любой. Сейчас мы попробуем открыть с вами. Вот это является основой для любой для приготовления любой помады. Если это детская помада, то нам uh -huh. достаточно туда добавить пару капель ароматического масла и уже детская помада у нас готова. Если мы готовим помаду увлажняющую, то uh -huh. нам лучше добавлять масло, к примеру, жжжаба. Если мы готовим помаду питательно, то нам нужны твердые масла, такие как масло ши. Mm -hmm. такого как... Ну, надо посмотреть. Вот, твердое масло. То масло есть, ши. В принципе, любое масло можно добавить, и не ошибешься. Да? Да. Руслан, можешь мне допомогти? У да нас я сегодня... уже кручу хочу открыть. Ты ты я Я чуть-чуть победила, да. А я, пока вы а что скажете про украинский продукт с салом? Сало можно намачивать? Ну, к сожалению, нет. К сожалению, сало не будет пленкообразующим. И также вазелином нельзя мазать, салом нельзя мазать. То есть, все-таки нам нужен готовый продукт, и он должен быть пленкообразующим. Ага, Чтобы была пливка, Значит, сало откидаем. Есть? Есть. Такие свои Давайте мы завершим Наш в домашних условиях приготовления. Так, мы сейчас Генечные попробуем достать помады. отсюда немножечко. Ну, масла. давайте, так. Цією паличкою буде зручно. Ось да. дістала. А що ще? Поки ви дістаєте, які ще інгредієнти мають бути. Ми туди можемо додати, к примеру, масло обліпіхи. Це uh -huh. буде прекрасна заживляюча помада, фактично бальзам. Ми можемо додати масло увлажняюча помада. Ми туди можемо додати э, вітамін А, це uh -huh. буде теж заживляюча, хороша uh -huh. помада. все перемішали. Перемешали и, и, разлили, да, и разлили. Вот существуют формочки. вот такие баночки, существуют специальные формочки. Угу. Аналогичная баночка, она продается, ее можно купить. Вы разлили и поставили в холодильник. Все. И чтобы она застыла. Да. Вот такой очень важный момент. Гигиеническая помада, которая наносится зачастую негигиеничным способом. А вот какой например... способы это можно сделать, сейчас увидим, потому что немножечко пауза, и потом продолжим. Отже, от як от такою коробочкою, такою гігієнічною помадою треба користуватися, тому що це гігієнічна помада. Повторюю, але її дуже часто використовують не способом. Наприклад, ось так пальцем і на губки. Ну, Все-таки ну, для помади, яка буде у вас вот в такой коробочці, у вас должен быть бути апплікатор, либо, угу. либо даже к вам подойдет ушная палочка. Тобто палочкой, якщо ви будете носити, желательно постаратися не, не трогать это руками. Соответственно, для детей, Оце так, якраз, так... Оце якраз чому саме зробили на цьому акте, акцент, тому що дуже часто саме без аплікатора і без, без цієї ватної палочки, ми користуємося і наносимо бальзам чи гігієнічну помаду на губи, а це ви так можете заносити інфекцію і спровокувати хворобу, бо якісь висипи. Тому е, запам'ятайте аплікатор або вушна паличка, і саме головне є, що помаду не храніть в теплому місці гігієнічно. і плюс к этому помада не пользується більше, ніж три місяці. А -за... Чему? На помаде будет написано, что все прекрасно, три года срок использования. Три года это пока она в запечатанном варианте. Как только вы ее открыли, уже начали присоединяться туда бактерии, mm -hmm. и она уже не стерильная, соответственно, через три месяца эту помаду все-таки нужно убрать. Плюс к этому у каждой помады существует собственный сезон. Да? То есть у нас есть помада с СПФ-фильтром, которая используется либо летом, либо в... на корнолыжных курортах. Чем они отличаются? Помада с ССП фильтром защищает ваши кубы от солнечных солнечных лучей. Соответственно, мы ее наносим либо это горнолыжный курорт зимой, если это летом, мы ее наносим обязательном порядке под блеск для куб, потому что блеск для куб является увеличительным стеклом и, соответственно, пигментация ну весьма и весьма очевидна. В любом случае нужно сначала. Да, мы сначала наносим наносим помаду СПФ, и после этого мы наносим блеск. Следующим следующим этапом у нас э, существуют помады питательные и увлажняющие. Так вот, желательно, чтобы мы зимой увлажняющие помады, опять же, такие использовали в лучшем случае уже вечером. То есть не, не выходя на улицу. И защитные питательные помады мы используем в дневное время или перед выходом на улицу. Так, это... еще раз, еще раз. Перед выходом на улицу так. какую помаду? Какую в зимний период мы используем питательную. питательную. Так? В весенний период... И в летний период мы используем увлажняющую а либо СПФ. Какие компоненты, чем они разнятся? Это будет увлажняющее для, для питания. Ну, если, это, если это официальная помада, то есть ту, которую вы покупаете, угу. она то, на ней так и будет написано. Питательная и увлажняющая. Если это помада, которую вы используете в домашних условиях, угу. приготовляя, то вы готовите масло ши. Это у вас будет питательная помада с твердыми маслами, она будет пленкообразующая. Угу. Если вы добавляете алоэ, розу, э, масло, э, Абрикосових косточок, ви додаєте масло жажаба? буде увлажняюча помада. Дякуємо, дуже цікаво. Запам'ятали питательна і увлажняюче. І ще такий момент: чи може бути гігієнічна помада небезпечною? Ну, все может быть небеспечным, в том числе и вода, по большому счету, если этим пользоваться неправильно. Соответственно, гигиеническая помада, она может быть небеспечной. То есть, если вы используете помаду более чем 3 месяца, да. она для вас является небеспечной. Угу. Если вы используете, к примеру, увлажняющую помаду в Мороз, Там она два. ультра небеспечна угу. для ваших для вашей куб. И плюс к этому есть еще противогерпетические и лечебные гигиенические помады. Соответственно, ими можно пользоваться только как лечебные. Но очень часто люди вважають, що це профілактична помада і этой помадою, в результаті вона э, приносить більше То ніж польза. Противогірпетичної помади пользуемся не более ніж 3-4 дня. Все, остановка. Три основных правила да. запам'ятали, візьмемо до уваги і будемо здоровими, красивими, з пухкими губками. Привабливими я надаю, що у вас у нас в гостях була дерматолог-косметолог Світлана Лисенко. Вам дуже гарно дякуємо! Ну а сніданок триває.